Попер. Вот, двумя винтами давай. Класс. Ну, это супер запуск, да? Возвращайся на базу. Ты развернись и передом возвращайся. Что ты задом-то? Во. Димон, это первый аппарат из Лего, который поплыл по воде. Ну ничего не разбирать. Может быть еще лучше. Ну сюда вот, давай, к причалу. Куда ты пришвартовался? Ну туда. Отряхивайся от воды.